Війна завжди починається раптово, хоча через покоління для істориків вона здається неминучою. У 1941 році почалася найстрашніша. Найдорожча за кількістю людських втрат велика вітчизняна війна. кажуть, без величезних втрат нацистів було не зупинити. Воювали всі, і правоохоронці не виняток. Ми звернулися до працівників музею міліції, аби згадати, як саме проходили роки війни. У нашому музеї знаходяться. ряд экспонатов, о которых мы постоянно рассказываем нашему подрастающему поколению, нашим всем посетителям, о тех людях, которые принимали участие в Великой Отечественной войне, о тех сотрудниках органов внутренних дел, которые до Великой Отечественной войны или после нее работали в органах внутренних дел, а во время Великой Отечественной войны, вот находящиеся на этих девяти фотографиях стелах на стене героев совершили во время Великой Отечественной войны подвиги и были удостоены званий Героя Советского Союза. А э, такие как Артеменко Степан Елизарович, бывший участковый инспектор Раздельнянского райотдела, удостоен этого звания дважды. Между прочим, единственный на Украине дважды Герой Советского Союза из числа работников милиции. Генеев Фатих Юнасович работал после войны в милиции Одесской области. Во время Великой Отечественной войны он удостоен трех орденов славы, в том числе второй орден славы он получил за участие в боях по освобождению Одессы. Максименко, Пушкаренко, Пархамчук, Гловацкий, Зудлов, Свертилов, Тыквач – это те люди-легенды, о которых у нас знает каждый работник милиции, на которых равняются, которых мы чтим и помним. Во время Великой Отечественной войны, я говорю еще раз, все они удостоены звания Героя Советского Союза, и о них мы рассказываем. Так мы являемся музеем патриотического военного направления и стараемся, чтобы то все, что было лучшее в нашей жизни, переносилось В нинішню нашу життю, в нинішню нашу історію. 9 травня День перемоги у війні над фашистською Німеччиною. Це велика подія та велике свято. А ми згадаємо, як починалася війна на території Одеської області. А округу дуже повезло. Що на момент початку війни командуючим округом генерал, був генерал Черевіщенка, а начальником штабу був генерал Захаров. Именно генерал Захаров, потому что Черещенко отсутствовал, взял на себя смелость за полтора дня, за два дня до начала войны поднять войска округа и вывести их на укреп Более того, он дал команду всю технику спрятать. И вот когда началась война, и 4 часа утра кирилевская авиация бомбила все и вся, то в Одесском округе они бомбили пустые казармы и пустые аэродробы. А когда перешли границу, то встретили достойный отпор, потому что их попросту ждали. И в первый день войны Одесский округ не потерял ни одного солдата убитыми, ни на метр земли не отступил и не потерял ни одной единицы техники. Надо сказать, что в основном наступали румынские войска, но численность их превосходила в пять раз. Немцы помогали румынам только техникой. И именно немцы потеряли в первый день войны более 20 самолетов. И это еще не все. В районе города Келья наши выселили десант и на территории Королевской э, Румынии. И захватили плацдарм где-то примерно 50 на 80 километров, который удерживали в течение месяца. Это нонсенс. Когда повсеместно все наши войска вступали по всей территории Советского Союза, Одесский округ стал нас на, на, своих рубежах, более того, еще сделал выпад в сторону врага. Этот рубеж, как я уже сказал, в течение месяца, и только спустя месяц, когда уже была дана команда, ну понятно, почему была дана команда отойти на поступи. Враг слишком далеко углубился на территории Советского Союза и была большая, очень грозная окружение. И наши войска организованы в течение одной ночи, без всякого, не было никакого бегства, отошли на подступе к кондиции. У Вини главные маневры. Самоудейские партизаны вмело курировались катакомбами. катакомбами Эти подземные шляхи сыграли величезную роль у Великой ветхизняниях. Надо сказать, что когда Наши войска вступили на после э, Пикадисы, и понимая, что со временем придется оставить город дорогу, потому что так сложились специалисты, э, из Москвы был вызван э, персональный из Молодого Сабадаев, который занимался организацией подпольного движения. У нас нет ни гор, ни в лесов, но в, в Одессе есть катакомбы. Так сложилось исторически. Именно по замыслу в катакомбах должны были дислоцироваться наши партизаны. И вот как раз Молд Сабадай занимался организацией этого вопроса. В катакомбе шла закладка всего необходимого для длительного нахождения там людей. Боеприпасов, медикаменты, все необходимо. Хочу обратить внимание вот на этот макет. Здесь показан срез земли в районе колодца, как вы видите. Ну, колодца у нас в городской черте нема. Понятно, что это в пригородной зоне. То есть способ общения подпольщиков с партизанами. Видите? Обычно рабочий колодец, здесь есть вода, но есть выход на катакомбы. И вот таким нехитрым способом с помощью ведра шло общение между подпольщиками и партизанами. Обороняти Одесу доводилося всіма силами, а чисельність ворога перевищувала у п'ять разів. Численість врага передходила п'ять разів, поэтому катастрофічно не вистачило живої сили. І в помощь регулярним військам був брошен отряд міліції, численність по 3 тисячі людей. Воді, кстати, показана панорама этого бою. Наши милиционеры дали бой под дальником. Враг очень рвался к 411 батарее. Ну, 411 батарея это гаубично, она стреляет на расстоянии 60 км и более. И вот если бы тогда наши сотрудники не держали натиск врага, и враг бы занял эту 411 батарею, то, наверное, 73 дней обороны бы не было, потому что, когда Одесса была уже в блокаде, вся подписка города шла морем, как вы понимаете. Итак, задача была поставлена, и она успешно была выполнена, но дорогой ценой. Процентов 8 личного состава погибло. Лишь оставшиеся 20, потім спустились партизанами і продолжили борьбу. Ну среди оставшися, как ви на дальнем плані там пулеметчик, некий яке Понятно, что що но але реальной жизни был був человек. Его І вуже таким образом, що послі війни вона жив, стажив, до служився подполковником був начальника одного заділу. Румунська сторона під час війни не шкодувала нікого, навіть мирних жителів. Цілами цих людей румуни прикрашали дерева. Війна це не тільки чисельні втрати, але й безжалісне відношення до живих людей. Когда наши войска покинули город Одессу, тут права вступили наши подпольщики и партизаны. Ну и первые наши действия наших подпольщиков, это они взорвали поезд с румынами, сделали этот снимок и послали как бы знак назидания задание вот так будет скажем, кто посягнет на нашу землю. Может, через пару дней на улице Мразилевской был взорван штаб, где погибло более 300 генералов и офицеров румынской армии. Румыны не стали искать виновных, они попросту взяли в заложники мирных жителей и повесили. И когда молодцы Бадаев, а он был руководителем самого крупного партизанского отряда, вышел из катаком и прошелся по Александровскому плацу, ныне это проспект Мира, он был в шоке. На всех деревьях и фонарях висели мирные жители. Он как, ну, как, любой нормальный человек, он в состоянии эффекта в присутствии посещенных заявил, что я отказываюсь от подобных методов борьбы. А сценарий его действий, как руководили, полагал еще совершение ряда диверсионных актов. Надо было взорвать плотину ряд других объектов. Заявив об этом, это стало достоянием его непосредственного руководителя, тогдашнего министра дел Берия, который был очень разгневан словами своего подчиненного. И неизвестно, как сложилась бы его судьба, но история распорядилась по-своему. Так сложилось, что среди наших подпольщиков завелись предатели, и далеко не рядового состава, которые попросту сдали наших подполье и партизан сигуранции. Это военная политическая полиция. Румыны не стали, значит, и вот уже снимки сделаны румынами, и не запрещено молот соблюдать за девушками связными, а также часть партизанского отряда в количестве 41 человека, захваченные по доносу предателей. Румыны не стали, э, вернее, дали возможность адвокатам, э, были суды, но тем не менее всех наших расстреляли. Ну а, конечно, после освобождения детства выселили предателей, их судили, и так же самое, конечно, их семьи. Пострілялі. Унікальний чоловік Володимир Решетняк. З пулою в серці він прожив 40 років. Неймовірно, але все ж таки факт. Хочу еще обратить ваше внимание на уникального человека. Решетняк Владимир, вот его фотографии, а также его комсомольский билет с щербинкой в углу, говорящий о том, что человек получил пулевое ранение в сердце, из пули сердца прожил 40 лет. да, молодой парень, имея ранение в сердце, закончил войну, пришел на работу в милиции в Одессе, закончил школу в милиции, заслужился до полковника, был начальником Жепневра отдела, в 8 районов. И когда уже только оформил пенсию, это стало достоянием, что оказывается человек с пулей в сердце живет. Это нонсенс, но это имеет место. Такие у нас уникальные люди. У 44 му році, 10 квітня, звільнили Одесу від фашистів, але війна ще тривала. У 44-му году з моменту освобождення Одеси, 10 апреля, значить в Одесу вошов полковник Завгородній, полковник НКВД Завгородній, який був назначений начальником ОВД області. з ним вместе також зайшов в місто прототип Гоцмана Курлінд Давид Міхалич. которые приступили тут же к созданию подразделений. Были созданы основные подразделения борьбы с бандитизмом. В частности, хочу сказать, что именно отдел борьбы с бандитизмом был создан. Вот. И в этот отдел борьбы с бандитизмом значит, входил Глеб Пономарев. Значит, хочу отдельно сказать за от него то, что он еще в 1948 году за ликвидацию одной из банд формирования которая входила в банду «Черной кошки», был награжден Ружьем, вот ружье видите перед вами, ружье по вот это самое, вот по это самое. И вот э, это как раз э, те периоды, как раз борьбы с бандитизмом, которые были э, после военного периода. Здесь также показано э, первый период э, борьбы с бандитизмом и первые э, те будни сотрудников милиции того периода. Вот. Ну, в частности, даже посмотрите, такі відомі люди, котрий вот, і Тарапонько за Штепселем, і філатов. Війна пройшла, але свій великий невиліковний відбиток залишила не тільки у серцях родичів загиблих, а й у всього народу. День перемоги величезне свято. Нам залишається тільки подякувати за чисте небо над головами та поздоровити ветеранів війни, які ще живі. Дорогі товариші, земляки, друзі, колеги, колектив музею, поздравляють всіх. с Днем Победы, Днем 9 мая, который святой праздник для всего нашего народа. Пользуясь случаем, хочу поздравить всех участников войны, с праздником Победы. И пожелать им, прежде всего, крепкого здоровья, понимания со стороны близких и, и служивцев, а также счастья и здоровья. Хочу поздравить ветеранов Великой Отечественной войны э, с великим праздником. Пожелать им, э, главное, здоровья, успехов, э, памяти, чтобы их помнили всегда и чтили то, что они сделали и совершили для нашей страны. Працівники музею з радістю познайомили нашу знімальну групу з одним із одеських поетів. Ця творча особистість написала вірш до Дня Перемоги. Зараз виступить наш поет Ключинський, який вот, э, посвятив саме э, Дню Победи 67 Пожалуйста. прошло, Вот в 68-му ви вступили. Время ваших дел не унесло, вновь пришло девятое число, и потомки вас не позабыли. Многих среди вас уже нет в живых, но горит зажженный вами свет, и награды яркие боевые. Память об ушедших сохраним, о победах ваших говорим. Наслаждайтесь жизнью, вы живые. Слава вам прошедшим сквозь бои. Пусть для вас поют все соловьи, неумолчно и не уставая. Вы прошли через тысячи преград. Подвиг вот ваш навеки будет свят. Свята ваша юность боевая. Нелегка доля українського народу вже не раз ми пережили війну та голодомори. А після військовий час, коли не було попоїсти, не було що вдягнути, теж лиха година. Але нині у школах вивчають історію великої вітчизняної війни, де полягли за свободи наші пращури. Без минулого немає майбутнього. Ми пишаємося та вдячні тим людям, які брали участь у війні. Поздравляємо ветеранів із великим святом Днем Перемоги. Та нагадаємо більш юному поколінню телеглядачів, що ваші прородичі це діти, які пройшли та вижили під. Час війни всіх з 9 травня. Поважайте та цінуйте своїх ближніх. Міліціонери, ветерани разом з діючими правоохоронцями поклали квіти до пам'ятника їх загиблим колегам. Чимало полягло людей при виконанні службових обов'язків. Так співробітники внутрішніх органів висловлюють свою повагу. Ми знаходимося біля пам'ятника, який присвячений захисникам правопорядку. Сьогодні міліціонери міста та області будуть вшановувати пам'ять загиблих міліціонерів. Учасниця війни ветеран міліції. Працювала в 74-й колонії. Для неї цей день без сліз не проходить. Проработала в органах 42 года, прослужила. Ну, очень многие мои близкие погибли. Вот, отец, братья, все, отца, значит, братья, все погибли во время войны. Поэтому этот праздник со слезами. В Одеській області 10 тисяч ветеран-міліціонер. З них учасників війни нараховуються 348 чоловік. Анатолій Кірштад, 33 роки, був співробітником одеського кримінального розшуку. На його думку, саме цей відділ найцікавіший в плані роботи. За традицією, кожного року ветерани-міліціонери разом з діючими правоохоронцями покладають квіти до пам'ятника захисникам правопорядку, які загинули під час насіння служби. Для нас святає дань. От. и обязанность, так сказать, почтить этих людей вот своим, так сказать, возложением цветов.